В последнее время я стал слышать и даже от тех людей, с которыми я знаком уже год и больше, то, что каким-то образом в Дарвиновском районе в Дарвиновской администрации эти вопросы могут решаться, решаться с помощью каких-то денег. Что кто-то может за что-то брать деньги по поводу того, продлить или не продлить контракт с директором. Давайте вот в начале этого разговора. Если кто-то знает такую информацию, вот он владеет ей по поводу меня, встали, вышли, кошатся триа, начальник районного управления внутренних дел, Искол Сергей Алексеевич, написали заявление, после этого мы с вами продолжаем разговаривать. Если кто-то из вас знает такую информацию по сотрудникам нашего районного управления образования, то дайте мне эту информацию, идемте в мой кабинет. Сейчас там вместе с вами оформим это заявление, и все туда же на кошечку и будем заниматься этим вопросом. Поэтому, если такой информации у вас нет, а по принципу просто поговорить на эту тему, то давайте мы эту тему даже не будем обсуждать. Либо в милиции, либо вообще об этом не говорим. Вот принцип такой. У вас есть какая-то информация? Если у кого-то есть, давайте мы ее обсудим. Говорите, вставайте, говорите. Сколько кто что сказал каким образом намекнул что пришлось отдать что пришлось собрать и так далее и тому подобное да Про что? Ну, я, так? Сказали, кого мы захочем, того мы поставим. Естественно. Дело в том, что Управление образования, районная администрация, департамент, департамент образования города Киева. Смотри, нет, я говорю естественно. То есть, естественно в том смысле, что Управление образования имеет право формировать свое мнение по поводу руководителей того или иного учебного заведения. Это записано в положении управления образованием. Это их функции как государственного органа, который занимается этими вещами. Поэтому если они говорят о том, что у них есть уже их мнение, будет так, как они сказали, да, они не, пос... не а, точка последней инстанции. Да, но этот вопрос означает, что уже был обсужден, было решено, были приняты решения сейчас. И а, документы были переданы. Поэтому если вы говорите о том, что... Во время этого, этих договоренностей возникает у вас вопрос, что это коррупция, да? Еще раз говорю, если это так, то давайте будем заниматься этой коррупцией. Если это по принципу, ах, они уже договорились, они уже все поняли, они знают, понятно, как договорились, то еще раз говорю, назовите мне хотя бы одного директора, с которым таким образом был решен вопрос, кандидатов директора, заучили, вот, вот как угодно. Назовите мне этих людей, Назовите мне человека в управлении образования, который вам это сказал, который намекнул вам, вот намека по поводу того, что можно решить, только давайте где-то вот как-то мы подумаем, как это решить. Назовите мне эти фамилии. Кто и каким образом с вами таким образом говорил? С кем? вот председатель родительского комитета, да, вот 309, я, я так понимаю, школа, да, вот кто? Но вот сказали, председатель родительского комитета это, разговаривал. Это, да. это 237. Да. Марина Андреевна, с вами говорили на эту тему? Да, да. Кто и что вам сказал? Тоскучева и Евгения Ивановна. Что вам сказали? Она сказала, что вы вырешивать не будете. Тут все уже домовлено. Вы никто, вы дурные батьки. Если вы будете ездить... Слово дурни было сказано? Был... Был. Было, было. Э, и... Тем было записано, еще раз. Написано не, не було записано. про мені. До чого Наталя Анатолійовна сказала, борни батьки, і ти, Хізленко, і твоя директор, якщо ви будете піднімати батьків, ми готували акцію на вівторок, ви це знаєте. Якщо ви не відміните акцію, то ви навіть і в районі не будете працювати. Після цього наш директор в п'ятницю, після їхньої розмови, попадає в лікарню під Тому що така розмова була нас ага. Ти йди, нема с тобой чого розмовляти, буде так, як ми сказали. Ні, От ви Ні, ми, ми були разом, ми тільки вам не стидно дивитися ні. нам. Так подивіться всім батькам, ні, мені не сидно. Ми з того, що ви зараз говорите, ні одного слова ні. не було сказано. І Наталя Анатолійна ні разу не спозволила собі сказати, що дурні ви і батьки. Дурні ми батьки не було такого. Дурні дурні з вас. Два роки. Ну, Бігає Ви зараз говорите того, що було. от мені да, абсолютно не тидно. Я вчора спілкувалася з 309 школою. Я можу сказати, це слово в слово, що я з ними спілкувалася. Я з вами спілкувалася два рази, з вами головне управління спілкувалося. Ви говорите головне управління? Одне. Геннадій і, і друге. У мене сюди прийшли, ви говорите чотири. Ні. Я і, теж, і, Хорошо, а вы обвиняете. Все, больше другого Хорошо. желания не возникает, потому что это мой ребенок, и тут я действует мир. интеллект будет находиться в гимназии Киевская Русь учебный год 2014-2015. А Вопросы нахождения а лицей интеллекта 2015-2016 сейчас решается на уровне Киевского мисского головы, да, мэра Виталия Владимировича а, и там. на уровне Киевского городского совета. В чем? В том, что в этом микрорайоне, который застраивал э, холдинговая компания «Киевгорстрой», было построено 204 тысячи квадратных метров жилья. Когда «Киевгорстрой» получал разрешение на комплексную застройку этого микрорайона, он, был, он брал на себя обязательство строить в том числе и заклады освета. На данный момент в том микрорайоне «Киевгорстрой» не построил ни одного заклада освета. Там построена Киевская Русь, там построен еще детский садик, и это было построено Киеврустро, только за бюджетные деньги. То есть отдельно из бюджета э, были выделены средства, на которые Киевстрой построил эти учебные заведения. Поэтому есть заверение э, мэра родителям ГЦ Интеллект, что он будет нет, ну то есть он будет тому, чтобы Киев построил лицей на 22 класса, там на территории Киевской Руси, где это должно быть. Этот же вопрос внесен каждому депутату по Даринскому району, депутату Киевского городского совета, для того, чтобы они занимались этим вопросом, потому что у нас будет социальная проблема через год. И вот этой вот проблемой в том числе, вот депутат Супруненко только что получил такое же письмо и поехал им в том числе заниматься. у вас там курят, у вас там курят или еще что-то, сейчас спросите, никто не скажет, что у нас под школой стоят курящие дети или пьющие. Но, а Хочу сказать, что по рабочим вопросам Агапевич Людмила Николаевна. И если бы она себе не позволила того тона и той формы общения с родителями, которая была бы позволена, этой и с детьми этой ситуации не было бы. Вот и все. Это раз, два, вам, вам. Мы никаких претензий не высказываем. Мы просим поставить Ларису Викторову надзиратель, да, то есть, который ищет каким образом что-то найти плохое и уничтожить любой хороший паразит. Управление образования на самом деле некий методический центр, который пытается помочь найти лучшие формы для каждой школы. Поэтому, так, смотрите, давайте так. Я так хотел бы, чтобы так было, да, то есть, вот давайте с этой стороны. Поэтому, когда вы смотрите на управление образования как на э, вот, некий карательный орган, да, то есть, который ищет что-то плохое, ну, это у нас не совсем правильно. Поэтому, э, опять же, давайте возьмем там, вчерашний день, да, где начальник управления образования не разговаривал бы с вами. Да? Давайте возьмем мы с вами, опять же, вчерашний день, где такого диалога ну, просто не произошло. Да? То есть, вот, э, были бы сделаны те вещи, которые делались, и на этом точка. Мы сейчас с вами разговариваем, мы сейчас с вами ищем лучшие пути решения этого вопроса. Поэтому э, управление образования да, видело эту ситуацию по-своему, видит ее по-своему. Это не обязательно плохое видение этой ситуации. Может быть, оно там немножко под другим углом, поскольку работа у них немножко другая. Да? Ваше дело. Учить учеников их дело заниматься с вашими руководителями и направлять школу в нужное русло. Поэтому принято такие решения. Давайте обсуждать их, давайте дальше думать. Нет никаких вопросов. Можно я скажу? Ага. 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 Геннадий Львович, это я, специалист Лариса Викторовна. Я перепрошу. Я очень вам благодарна, что вы выслушаете моих учеников. Я хочу звернутися до управління освіти. Я з вами працюю 15 років. Я вас всіх поважаю і люблю, ви мене знаєте. Я 5 років працювала в Дарницькому методичному центрі. Я вас дуже прошу. Не ображайте цих людей. Дозвольте з ними працювати. Вас, Інна Дівович, я звертаюся до вас. Помогите мені залишити на цій роботі. Давайте мы на этом поставим сейчас запятую, да, то, что мы сейчас с вами в этих вопросах не поставим. Мы поставим с вами запятую, и через день, через два с каждым председателем медицинского комитета, либо с небольшой инициативной группой а мы сядем, и я вам доведу свое решение, я думаю, что оно в большинстве своем удовлетворит большинство.